Привет! Если в кармане лежит 150 баксов и хочется купить вменяемый смартфон, выбор не особо велик. Хочешь не хочешь, но одним из претендентов по-любому будет Redmi Note 8. И вроде 4 камеры, Snapdragon, батарейка на 4000 мАч. И ты такой думаешь, что вроде все и неплохо. И оказываешься прав. Но есть пару моментов, которые перед покупкой все же нужно знать. Присаживайтесь поудобнее, сейчас расскажу. В августе 2019 года Redmi Note 8 был официально анонсирован в Китае, и судя по количеству заказов, только через один AliExpress было продано более 60 тысяч телефонов, что достаточно внушительная цифра. Что побуждает людей его покупать? В памяти еще свежи воспоминания относительно Redmi Note 7, и Redmi Note 8 внешне перенял от нее очень много, и вышло неплохо. Получился такой бутерброд из стекла спереди и сзади и пластиковыми рамками по бокам. IPS-экран размером 6,3 дюйма с разрешением 2340 на 1080 пикселей занимает 82% фронтальной панели с традиционной капелькой вверху. И по цветопередаче он мне понравился, достаточно сочный, но не по яркости. При ручной регулировке максимальная яркость всего 400 с небольшим нит. Под углами экран начинает выцветать, но в целом такого ужаса, как на Redmi K30, здесь не наблюдается. Нормальный, добротный экран. В моем случае аппарат синего цвета, есть еще белый и черный. Конечно же, я взял глобальную версию, так как китайская не поддерживает 7 и 20 бенд для LTE частот. Как выглядит стеклянная крышка в синем исполнении, мне нравится. Эффектно переливается с небольшим сине-фиолетовым градиентом, но вот с передней частью, как по мне, перемудрили. Синяя каемка по краям экрана выглядит немного странновато. Подбородок, конечно же, шире остальных с такой гордой надписью Redmi, из-за которой можно немного побомбить, но в целом это мелочь. Наверное, 90% людей, в том числе и я, любят защитить экран дополнительным стеклом, но с ним уже и надписи не видно, да и синей каемки в принципе тоже. Ссылку на нормальные стекла оставлю в описании. В моем случае телефон с 32 гигабайтами памяти на борту, есть еще версии на 64 и 128 гигабайт, и в принципе можно выбирать любую, так как лоток для сим-карт тут полноценный, и на 2 сим-карты, и на флешку. Но хоть на лотке и можно увидеть резиновую проставку, влагозащиты здесь нет. Но вот из приятного разъем для наушников и экпорт для управления техникой тут тоже есть. А вот блок из камер выпирает солидно, благо простенький комплектный чехол эту проблему решает. За что я ругал Redmi Note 8T, так это за отсутствующий индикатор уведомлений, который при IPS экране просто обязательно нужен. И что удивительно, а в младшей модели он есть, яркий, крупный, видно его хорошо. Из коробки Redmi Note 8 шел на 10 MIUI, но при первом подключении к Wi-Fi сразу прилетает обновление с 11 версией, и тут начинаются сюрпризы. Телефон работает на базе 665-го Snapdragon, это такой добротный среднячковый процессор, который стоит и в Realme 5, Vivo 18, да и в том же Redmi Note 8T. Так вот, видимо, MIUI 11 версии как-то не очень оптимизировали. Сказать, что интерфейс работает плавно, вот не могу. Отчетливо видны подергивания при открытии списка последних приложений, иногда проскакивают подтормаживания. И что интересно, именно на 11 MIUI переключение на селфи-камеру занимает просто какую-то вечность. При этом я немного пользовался Redmi Note 8 до обновления и таких косяков не заметил. Сканер отпечатков пальцев на задней крышке как будто тоже стал немного задумчивый, но все равно шустрый. Поэтому жирный минус за это не будем ставить, скорее всего новыми прошивками допилят, но имейте в виду. Что же касается игр, на средних все летает, а вот максимально уже идут со скрипом. К примеру, Shadowgun Legends на максимальных показывают примерно 30-40 FPS, но иногда бывают просадки до 20, которые вот портят все впечатление. Хотя Call of Duty даже на максимальных настройках показывают стабильно 50 FPS, играть вполне комфортно. А вот Asphalt 9 на максималках не играбелен вообще, в среднем FPS держится на уровне 20, что вообще ни о чем, а вот на средних уже нормально. Цифры синтетических тестов вы видите на экране. Что же касается тротлинга, после 15 минут производительность падает, но не критично. По поводу нагрева все в пределах разумного. После часовой нагрузки в самом горячем месте Note 8 нагрелся до 40 с небольшим градусов, что в принципе терпимо. Пока самый вот кипятильник, который у меня был, это Xiaomi Mi 9T Pro. Там в самой горячей точке температура была аж 46 градусов. В общем, от Redmi Note 8 каких-то впечатляющих результатов мы не ждали, они вполне ожидаемые, ровно на таком же уровне, как и Redmi Note 8T, что в общем-то логично.
И принципиальное отличие от модели с приставкой T – это отсутствие модуля NFC. В Redmi Note 8 его не поставили. С одной стороны, это дает возможность немного сэкономить тем, кто этой функцией не пользуется. С другой, один раз попробовав оплатить с телефона, к этому моментально привыкаешь. Блок из выпирающих камер получил ровно такой же набор, как и Note 8T, поэтому долго на них мы останавливаться не будем. Основной сенсор на 48 мегапикселей, 2-мегапиксельный датчик глубины, 2-мегапиксельный макромодуль и ширик на 120 градусов. Двукратный зум, который можно увидеть в приложении камеры, на самом деле просто кроп с основного модуля, так как телевика здесь нет. Но в своем ценовом сегменте это, наверное, одна из лучших камер. При хорошем освещении снимки получаются вполне достойными, причем и на ширик тоже. Днем он фотографирует неплохо. Ночью, конечно же, чтобы получить более-менее неплохой кадр, нужно иногда переключаться в режим ночь, но иногда и это не спасает, шумов многовато. Фронтальная камера на 13 мегапикселей при хорошем освещении снимает все еще стабильно лучше, чем фронталка на Galaxy S10. Samsung, как ты это делаешь? Видео Note 8 пишет максимум 4К 30 кадров в секунду. Стабилизации нет, но вот автофокус работает быстро. Как всегда, все исходники будут по ссылке внизу. Кстати, на канале сейчас каждые 2 недели разыгрываем Mi Band 4. Условия, как всегда, простые. Лайк, подписка и комментарий по теме видео. Итоги подводим примерно 15 и 30 числа каждого месяца. Более подробные условия в описании. 4000 мАч. Именно такой емкости стоит аккумулятор в Note 8. Поддерживается быстрая зарядка на 18 Вт, и при этом китайская версия телефона именно такой зарядкой комплектуется, а вот глобалка поставляется уже с блоком всего на 10 Вт. От нее телефон за 50 минут заряжается на 50%. Полный же заряд занимает 1 час 40 минут. Что касается общей автономности, она вполне на уровне. При обычном использовании, в моем случае, телефон живет сутки где-то при 5-5,5 часов экрана. Естественно, если телефоном не пользоваться, можно вытянуть и 2 дня. Если говорить про скорость разряда в играх, Shadowgun Legends на максимальной яркости на высоких настройках за 1 час съедает 23% заряда. И практически полностью разряжает телефон за 4 часа 11 минут. Это, в общем-то, не рекордный показатель. В целом, за 150 баксов получается вполне годный аппарат, у которого из отличия от Redmi Note 8T отсутствие NFC, но зато наличие индикатора уведомлений. На мой взгляд, переплата в 20 баксов в данном случае выглядит вполне оправданной за возможность пользоваться бесконтактными платежами. Поэтому Redmi Note 8T в данном варианте, мне кажется, чуть более выигрышным. Но опять же, если NFC не нужен, можно сэкономить эту 20-очку и взять обычную версию. Но на MIUI 11 лучше пока не обновляйтесь, что-то она глючная, лучше немного подождать. Пиши в комментарии, какая версия, на твой взгляд, выглядит более актуальной. Ну и если видео было полезным, поставь лайк и подпишись на канал. А на сегодня все. До встречи в следующих видео. Пока.